Это уже теперь 4. Это Адель. Ну, тогда будем начинать. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Вот такое начало. Начинаем. Все, погнали. Я чуть не пропал. А вот и наша модель. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Заперто. Тут ничего. Черт! Что за шум? Такого шума не было. Что за шум здесь был? Ой. Сейчас мы спрячемся. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Все, он ушел. Фух. Начинаем. Заперто. О, вот и сам ключ. Опа-на. Вантус. Ну, вантусом обычно прочищают туалеты. Так. Вентиль. Да господи, думаю, то, что там капкан. Вот же дрянь. Труба лопнула. Ага, иди проверяй. У него же там может что-то быть. Да. Фух, успел. Все, он ушел. Это от его комнаты. Да. Опа-на. Тут у нас ключик. Так, чайник. Что-то 5. Опа-на. Это 4 вроде. На 9 похоже. Все. Значит, 4, 5, 9.
4, 5, 9. Если не сработает, то я не знаю, что делать. Сработало. Ключ от этой двери. Так, воду отсюда выберем. Я это знаю. Еще надо было знать в голове Эмили. Так. Тут хоть все готово. Ой. Звонить. Я еще чуть на капкан не вступил. То вообще было бы. Так. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Угу, давай отсюда. Линяй. Что тут у нас? Молоко простоквашино. О, как! Свечу нашли. Ай, холодная зараза. Ух. Хоть такой потеплее будет. Так, быстрее до швабры. Вот она. Все. А ну-ка. Ты знаешь пароль от терминала? Нет. И скорее его знает только этот псих. Угу. Все ясно, бесполезно. Значит, вот так. Там я вижу ваза. Что там случилось? Так. И... Еще чуть-чуть пощелкал. Куда ты там идешь? Свет. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Так, вот тут было лучше. Ну, вроде все на месте. Ты серьезно? Там свет таки был? Алло. А нет, свет был вырублен. Я уже напугался. Окей, тут. Все, нашли. Это у нас для рычага. Да. О, как. О, как. Это вот так. Это вот так. Это как? О! Тише, тише, тише. Лифт. Не врубила. Я не знаю. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто выключил обогреватель? Никто. Тебя пробку выбила, алло. Тебя пробку выбила. Куда ты там пошел? Возьми. Кашель. Спокойной ночи. Тронул. Еще и как какой-то, как животному. Спокойной ночи. Жесть. Чайник с горячей водой.
А для чего мне еще вода? Чуть на капкан-то не вступил. Кстати, тут где-то это убрали. Тряпка должна быть. Там ваза. А вот и она. Протирается все-таки. Она мне нужна для другого дела. О. Ага. Хорошо. Так. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Я сейчас. Все поняла. Хороший план. Ну что ж. Теперь самое главное. Все. Ну что ж, все. Ой. Ну что, пришло время покончить с этим. Какое покончить? Смотри на его штаны. Все боссаны. Смотри-ка. А ну-ка. Не надо, пожалуйста. Что ты там пароль подбираешь? Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем Я сейчас не тебе. виноват. Я знаю. Ах ты подлец! На тебе. Адель. Быстрее, Адель. Ключ-карта. Теперь ты посиди там. Я даже двери закрою. Быстрее, Адель, быстрее. Фух. Короче, мы сбежали за 12 минут 50